Ну чё, ребята, вот я приехал, иду уже на место. Фу. Очень тяжелый рюкзак, очень тяжелый, килограмм 30, наверное, больше даже, может даже 50, там этого дерева. Сумка, еще баклажка с водой. Вот. Идем. Ну чё, дорогие друзья, вот я и прибыл на наш домик. Все цело, невредимо, ничего не упало. Принес я груз, все поскинул, плечи болят, весь мокрый. Фу. Сейчас передохну и буду заниматься делами дальше. Так, давайте я вам сейчас покажу, что я приносил. Блин, пока шел, говно наступил. Значит, баклажку воды. Да, я в этот раз взял штатив, сейчас пока что на телефон снимаю. Значит, взял вот такую коробочку из-под печенья. А тут у меня спички и гвозди. По этой коробочке все. Дальше. Кофе. Короче, вот эта вся сумка, она, можно сказать, с едой. Там шашлык, картошка, бумага. Ну, короче, всего по чуть-чуть взял похавать. Правда, хлеб забыл. Надеюсь, вам меня слышно. Вот. Купили пилу вот такую вот, самую дешевую. Потому что ну нереально, у нас ни у кого дома ни пилы, ни топора, ничего нету, ни лопаты. Так, по этой сумке в принципе все. Переходим к тяжелой сумке. Вот он, портфель. Значит, в этом отсеке у меня отвертка, ножик такой складной, маленький. Да, правда, им ничего не сделаешь, но это лучше всего, чем никакой ножик. Потом вот такой вот ножик, канцелярский, как он называется. Дальше. Дальше. Взял сумку здесь, чтобы оставить такой из-под мангала. Потом взял самоклеющиеся обои. Они такие клеенчатые, и как раз таки они пойдут на потолок. Их можно мыть, то есть они не боятся влаги. Они у меня лежали, я думал, блин, просто все сейчас в карантин закрыты, все магазины, где можно клеенку купить или еще что-то такое, прям плотно. И, блин, я посмотрел себя дома и нашел вот такой вот обои самоклеющиеся. Они как раз таки, их можно между собой склеить, и как раз таки будет крыша. Да и на стол сделаем. Сейчас я поверну, а то солнце засвечивает. Вот сюда поставлю. Вот. Ну, что дальше? Дальше шампура. Самый дешевый мангал. Что еще? Еще. Взял лопату, купил. Точнее, ну, просто чисто без черенка. А за место черенка у меня вот такая вот труба. Я взял трубу, такая она прочная, из-под пылесоса. Тут вот отверстие сделал. То есть вставляем. И она у нас такая вот маленькая получается лопатка. Очень замечательная прям. Прям вообще как саперская. Ну, а тут деревяшки. Чисто много деревяшек. Они весь вес и придали. Она фанера такая. Ну все, сейчас отдохну и буду делами заниматься. Ну, сейчас попью кофейка горячего. Хорошо тут. Знаете, честно, очень страшно
вообще передвигаться по городу из-за этого карантина. Потому что, блин, штраф появится такой-то, что потом, блин, хрен знаешь, когда будешь оплачивать его. Потому что сейчас, в принципе, я не работаю, потому что из-за карантина того же. А дома сидеть, ну, не хочется. А тут ты вроде выезжаешь, и людей других нету, и никого не заражаешь, и сам не зараженный. Вот. Государство нам не хочет платить ничего за якобы не карантин. А мы страдаем. Зато штрафы могут брать. Вот это вообще обидно, если честно. Везде наше государство всем помогает, а своему народу не может помочь. Печально. Я же даже и с Ютуба даже ничего не получаю. У меня ни подписчиков, ни просмотров по сути нету. Я снимаю, ну, чисто для себя. Ладно, буду кофе пить и потом делами заниматься. Короче, вот она, как она будет действовать. Это клеенкой, точнее обои. Осталось у меня, правда, совсем чуть-чуть, а реально мало. Я взял 2 полосы и склеил их вместе, и получилась такая вот большая. И сейчас таким образом буду укладывать потолок, чтоб не протекал. Короче, пока что кинул разглаживаться последний кусок, потому что он черти сколько валялся в скрученном состоянии. Ему сейчас нужно полежать немножко ровным. А я тем временем сейчас пойду для стены искать бревна. Конечно, тут их много, но все равно искать придется. Нужно более ровнее и более, чтобы не дряхлые были. Ой, ну вот, не знаю, сколько прошло. Сейчас время, по-моему, полдесятого прошло, чуть ли не 2,5 часа. Я очень мало чего сделал, потому что очень тяжело самому все делать. Пока что сижу, пью кофе, что-то вообще как будто сил нету. Тяжко. Сделал вот такую вот стену, начинаю выстраивать. Вот она. Пока что где-то до колен, чуть выше коленки мне. Вот. Потом вон у меня расстилается. Ну, очень тяжело одному искать бревна, тащить сюда. Тем более некоторые с корнем прям. Это вообще ад. Его пока не развернешь, ты его хрен протащишь корнем вперед. А так погода хорошая. Тишина. Деревья скрипят, потому что много сухостоя. Опасно, конечно. Сейчас посижу, кофе попью, уже как раз таки разгладился мой кусок крыши. И буду продолжать. Жду до сих пор друга. Должен отработать и приехать тоже. Ладно, до следующего включения. Ну что, ребзя, выкопал я вот такую вот ямку. Вот.
туда буду ложить инструменты, все такое, чтобы не таскать по 300 раз. Вот, и вот она крышка. Сделал, то есть с этой стороны палки и с нижней стороны палки. И все это кора и веревкой связал зеленой. Потом просто землю раскидал. Сейчас ветками, листвой всем засыплю. И будет маскировка. Очертенная. Вот, пока что тут такой хаос творится. Вообще ничего не идет, ничего не получается. Тяжко одному. Ну, будем ждать друга, если приедет. Будет хорошо, не приедет, придется сворачиваться и ехать домой. Но вид тут красивый. Лес. Еще стрёмно одному. Реально стрёмно. Ночью, по-моему, спокойнее будет, чем, бля, сейчас днем. Ну что, ребята, вот приехал Иван. Мы сейчас жарим. Будем жарить шашлычок. Вот. Забили, наконец-таки, столик сделали. Вот он пошел за дощечкой. Не знаю, куда он пропал. Уже давно его нету. Ну, пока что жарим картоху. И ждем угольки. Нужно много углей, чтобы все быстро прожарилось, и мы сели кушать, потому что кушать очень хочется. Блять. Так что ждите следующего включения. Поставили вот так вот столик на 4 ржавые банки из-под краски. Будем как в Японии. Конечно, на полу жрут. И мы будем на полу жрать. Не, ну мы не совсем на полу. Ну да. Они прям на этом. Ну они у них тоже такой низкий стольчик, Да? столик, да. Костерчик прогорает. Все. В лесу стало спокойней. Все заебись. Скоро будем жрать. Все, жарится мяско, свининка, курочка, грибочки, картоха. СБС. Наш пир на весь мир готов. Грибочки, курочка, стабилизируйся, салатик, огурчик, тут свининка, там картоха. Ну что, будем пробовать. С чего начнем? Хлебушка. С хлебушка. Надо посолить огурцы же. Ветер поднялся, блин. Блин, что я как-то закрыл, что открыть не могу. Ну, давай. Желудь не резал? А, вот желудь, да? Да, там, да. Свинина есть. Бля, откроешь? Давай. Все, не могу. Ну что, дорогие друзья. Вот салатик. Мы берем. Свинину надо попробовать. Ну как? С уксусом, с лучком. Сейчас как Обломов говорит, с уксусом, с лучком, так типа, блядь. Вообще все шикарно. Всем приятного аппетита, кто ест вместе с нами. Да, и нам тоже. Да. Бери. Угу. Вот. Это все, на сегодня мы закончили делать, кушать. Вот. Кушать мы закончили. Да. Теперь идем домой. Все, если честно, я ж не спал вообще. Сейчас приду хоть пораньше лягу. Да? Ага. Ага. Все. На сегодня все закончено. Ждите следующей серии. Не забывайте поставить палец вверх, подписаться на канал. И в следующий раз будет круче. Ну вот эта палка, да? Только я не знаю, когда в следующий раз поедем, пока что. Хрен его.
Посмотрим по обстоятельствам в городе. Все, всем пока.